Я, я, просто, я просто считаю как, почему он такое говорит, потому что э, свобода слова, да, которая подразумевает в том числе, что любой чиновник нормально воспринимает любую даже негативную мысль о его работе, это неотъемлемая часть построения открытого, демократического и правового государства. Поэтому любой чиновник, как кровно заинтересован в таком вот государстве, да, заинтересован в свободе слова. В том числе и мэр города Чернигова. А ты еще не продемонстрировал судьи эту футболку. Треба подойти и судьи показать, что елки-палки, Влада на ну, нужно... я бы что еще хотел сказать. То есть в то время, когда вот каждый чиновник действительно к этому стремится, и будет у нас такое государство, и любые правоохранительные судебные органы будут отталкиваться только от, принимать свои решения только от законов, тогда никогда даже не подумает э, э, бывший, бывший куратор организованной преступной группировки, которыми мэр Чернигова назвал предприятие кафе участок по контролю за подстройством, и не осмелится даже из-за таких примитивных причин подавать позыв и с иском 80 тысяч гривен на защите своей чести и гибности. Ясно. Мне кажется, в этой части единости расследование комиссии при городском голове все сказало. Сразу Поэтому не Да?